фирму деньги, те подписывают акты, вроде бы что-то делают, на самом деле ничего не делают, деньги перечисляются и покупают себе рейнджрованы, рейнджроверы и другие представительские машины стоимостью более миллиона. То есть это грабеж. 16-й садик в декабре месяце перечислили в 20-х числах полтора миллиона. Те уже по актам закрыли, вроде бы они их освоили. СБУ возбудило еще одно уголовное дело. Куча уголовных дел. При этом, что делает мэр? Мэр попытался обжаловать эти дела в суде. Проиграл. Проиграл. Дальше. Прошлые, э, прошлую пятницу мы провели митинг в Александрии. Собрались. Спилка Шахтариев, там по своим вопросам. Спилка предприемцев, наш правосудный рух. Там иншие громадяны по воде. Потому что приходят водоканалы и говорят, хоть решение 374, все равно платить по 8. И что получается? Мэр... Нанял, это на видеосъемке все есть, лысых, бритоголовых человек 30. Значит, они напали на митингующих, посбрасывали всех сцены. После этого избили два заступника миско головы, били инициаторов, которые пытались попасть на сцену ногами в лицо. После этого забрали у них рупоры и два заступника миско головы, депутатов от партии Леонов, били со всей дури. Значит, э, митингующих по головам. Это все снято. После чего мэр, значит, в кольце этих бандитов зашел на сцену и попытался рассказать, какой он хороший и порядочный. Люди встретили его криками ганьбай. Он был вынужден слезть с этой сцены. Но что сделал он дальше? Приехала милиция. Милиция никак не отреагировала вообще. При милиции осуществился грабеж. Забрали палатки, аудиоаппаратуру, все остальное. Эти гопники отнесли в Мискураду. Все это задокументировано. Это открытый грабеж. С угрозой физической расправы били людей в лицо. Сейчас ряд людей в больнице находятся на лечении. У ряда ушибы разного вида. Есть акты СМИ и другие подтверждения телесных ушкоджений. Дальше что делает мэр? Мэр в присутствии сотрудников милиции дает указание разломать сцену. Значит получается... Что вы говорите? Вы тоже вы Шутки у вас глупые, я вам скажу. Значит, у вас нет ни чести, ни достоинства, понимаете? Вы должны быть офицерами и защищать граждан. Бабушки и дедушки собрались не ради чего-то великого, а ради того, что у них не хватает денег сегодня оплачивать. 850 гривен пенсия у некоторых, а тарифы, получается, без субсидий до 400 гривен за квартиру. По медицине женщина, э, у нее обычная грыжа, она... Больницу закрыли, пока она до скорой доехала, они обратили внимание, ничего. В результате от обычной грыжи переклыла тучная женщина кишечник, она умерла. Элементарная операция удалить грыжу и проходимость кишечника. Непроходимость, она просто умерла. Нормальная, здоровая женщина в возрасте, но это просто беспредел.